Теляги. Однажды в офисе современного медиума и прорицателя замдеканился Юр Страдамуса. Я сказал современного. Amor. я Чертошин Дима! Вот, сухарики догрыз. Обед закончился. Можно и поработать. Елена Ильинична, вызывайте следующего клиента. О, великий медиум! Зачем вы так со мной? Зачем вы меня отчисляете? А ты вспомни все свои проступки за последнее время. О чем это вы? А у тебя плохо с памятью? Так я тебе напомню. 13 октября 2003 года. 21.00. Разгар дискотеки в Гнау. Чё, пил? Че, сразу пил, просто на стаканах заснул. Здравствуйте, я Супермен, или по-вашему Супермужчина. Где они? Кто, те, кого ты будешь спасать? Нет, Где на ком я буду подсказывать, что я Супермужчина. Слышь, Влад, у меня мечта есть. Как я это? хочу иметь двух любовниц. И чтобы их звали Кристинами. А что там не Лена, не Света? А ты представь, прихожу я домой, а у меня жена спрашивает, где ты был сегодня ночью? А я и так честно, на Кристина. <рес> Мужчина, у вас презервативы есть случайно? А вам какие? <рес> <рес> вот, на мальчика. Привет. Ты сегодня с женой? А как ее зовут? Ее зовут Лена. А где вы познакомились? А в Деканате, мы вместе работаем. Ой, Лен, вышла, вы новый альбом Дивы Билана. Нет, Лена, она этим не интересуется. Тю странная, ну ладно, пока. Юла, -а -а. ну почему ты мне не даешь общаться с людьми? И за это отчислять? Не смешите меня. Хорошо. Смотрим дальше. 5 марта 2005 года. Ток-шоу «Самый музыкальный интеллектуал». Добрый вечер, добрый вечер. Вы перед Ток-шоу «Самый музыкальный интеллектуал». Встречаем наших финалистов. Это Аня и Вероника. А мне сегодня будет помогать мой помощник... Алёша! Все готовы? Итак, первый вопрос. Нет, для начала, наверное, напомню правила телезрителям. Я задаю вопросы, а наши участники с помощью песен пытаются дать на них ответы. Первый вопрос. Хотелось бы узнать, как вы думаете, каким образом создаются семьи? Люди встречаются, люди влюбляются, придется. Хорошо, продолжение темы семьи. Такой вопрос. Откуда берутся дети? Принесет. А из нашей счастья знаю принесет.

песня о удалении жажды. Колодец, колодец, дай воды напиться, колодец, колодец, дай небо глоток. Хотелось бы услышать ваш ответ, как вы себе представляете мужчину своей мечты. Мой, потеряя, Перейдем к более философским вопросам. Что в вашем понимании продолжительное отношение между парнем и девушкой? хочу, кто-то вопреки Так же были бы близки, так же были бы близки Двадцать лет спустя И последний вопрос. Как бы вам хотелось услышать признание в любви? любви! Пиццы не поют, клубы не танцуют, пацаны не пьют, море не бушует, реки не текут. Смотри, все остановилось без любви. Я люблю тебя на стол. а где твои моральные принципы, ценности? Я человек своей эпохи. Какие ко мне персонально могут быть претензии? А как же твой обман? О а чем это вы? Я о твоем участии в группе Виагра. А что, вам что-то там не нравится? Анечка, а давай представим вашу группу без компьютерной обработки голоса и таблеток для похудения. -летия. Аня, а хочешь я тебе это прямо сейчас устрою? 2016 год. Все прогрессивное людство святкует 200-летие Харьковского национального аграрного университета. И до витального слова запрошуются деканы наших факультетов. Политика омоложения кадров в нашем университете продолжается. Ведь в молодости наша сила. И пусть нам немало лет. Главное, ребята, сердцем сердце не стареть. Под и коляска, и сонска, и смесь, и присыпка, Как пеленки стирали мы все этажом. А помни, как весело было на складе, Бог нас разлучить.